нас 10 таблеток мескалина, килограмм героина. Ой, блин, это не из той оперы. Стейки, пивко, новый спальный мешочек, гамак, палатка, мангал, бензопила, куча народу, мотоциклы, машина. Короче, первый выезд на природу. Погнали! Просто крутяк. Это в районе Иванкова. Начался бездор. Жестненько. Приехали. Здрасте. Здорово. Мы вообще неожиданно встретились. Прям в один момент. А вы увидели меня и за мной поехали? Да, я увидел тебя и думаю, что ты туда поперся? Здорово. Работал 2 недели, месяц, ты не отдыхал. Тебя все уже так бесит, сразу видно, ты устал. Выходные вроде были, но ты не ожидал. Никуда не выходил, потому что все проспал. Ты забыл, когда с девушкой ходил в кино. Ты забыл про спектакли и про красное вино. Тренировки хороши, но требует душа. Развернуться на природе, ведь природа хороша. И компания большая, человек под 50. По машинам раскидались группы хлопцев и девчат. Разные пристрастия, но стимул есть у нас один. Мы давно не виделись, и мы сегодня угорим. В ночи с города попилим, позабыв интриги. Новославское шоссе, да и по Новой Риге. Летом здесь у озера всегда сбываются мечты. Раз побывали, угорело, угори и ты. Ебать, чуваки, как вы туда собрались? Пиздец, высота! Блядь, я сейчас ебану вниз, блядь, держись, блядь, братан, ты что гонишь, блядь? Охуеть! 20 метров, короче. Как так-то? Вам не страшно? Экстремалы, Где 200 оборотов тяга пошла. Кого ты, блин? Я за что не забрался, тебе 4 гривны, блин. Слушай, заезжаем на заправку. Тебя заправщики нахер не послали? Заезжаем на заправку. Саня говорит, забудь заправить. Мне надо? Тебе тоже надо. Заливается, как 34 гривны, блядь. Чаевых больше дал. а я думаю, что меня этот заправщик с таким подъемом, блядь? Выходит мне и говорит, У твоего напарника до полного, Да. короче, говорит, такой, типа, нет, короче. это 1,5 литра, блядь. Вот еще один боец. Привет. Ну ты быстренько добралась. Привет. Да я еще аккуратно ехала. Здорово. Здорово. Что, как доехала? Макросъемочку хуярим. Ой, это ж уже видео. Ебать. Камера не успевает записывать. Бес, алло. На, пока можешь сделать. Кадр. Кадр на кадре. Приеду с попаном, блин. Что-то такое. Блин, только, Леха, ты так прям чуть-чуть вот так. Пор. Ты на фоне заката, блядь. О, вообще бомба. Ну попробуем. О. Нихуя себе. Ну, на камере это похоже, блядь, на милину. Подожди, тут же надо вот так вот раз сделать. Так давай, ему. По-моему, я ни хера не вижу. Этих своих вспышек. О, горит.
как это, еврей, короче, собирается, ну такой ортодоксальный. Ортодоксальный. Да, знаешь, на море. Приходит к раввину, говорит, типа, Ребе, я ж поеду на море, там, типа, будут женщины в купальниках на пляже. Мне на них можно смотреть? Да, можно. А если они будут топлес, можно мне на них смотреть? Да, говорит, можно. А если они полностью будут загорать, ну, раздетые, короче, мне можно на них смотреть? Да, говорит, можно. Так а на что ж мне нельзя тогда смотреть? Ну, например, на сварку. Типа, овражек, ну вообще. Горить. Линии. Короче говоря, позвонили мы ее родственникам. Они под утро приезжают. Говорят, короче, подсыпьте ей, типа, в чай вот этих таблеток, только не говорите, что мы приехали. Типа, окей. Снизу вон болотце, чуть дальше там река течет. А тут еще кабанчик пробегал недалеко от нашего лагеря. Куховаримо? Ого, на куховаримо. Там кабанчик бегал. Следы такие мощные. Не, он даже на видео заснял. Вот наша каюта. Вернее, каюта пацанов. Я в палатке спал. Один матрос еще спит. Не будем его будить. Хотя можно пивко открыть, и он услышит этот звук и сразу проснется. Коники. Китайские коники. Довольно надежные китайские коники, кстати. Рыженькие приехали. Привет. Здорово. Я стою такой, да. Я приехал, да ну его нахуй. Не, мы до конца доехали. Да, мы пролезли. Блядь, больные. Свалка дров, блядь. Смотришь на хуй, основные. Включилась? Ну да, вроде сама червоняста лампа мигала. Ага. Прикольненько. А тепер КТМ-ка. Ой, сцепление не выжил. Что там, где там? Как ты нам говорила, скавучить? Да, с Скавулькой. Рейда сделать open enduro проще, потому что есть CP-движи. А Ну да. open enduro, типа вот это перекинуть нет. Там уже полностью он там красоту навела. Изнутри там все, он весь прокачанный, масло.
Я вроде выехал. Давай. Ну, да там тогда созвонимся, да? А, ну да, как приедешь. Все, до новых зустрічей. Миха! Поду, блядь. Давай. Соберешь, блядь. Вот так вот. Пацаны поехали, а мы продолжаем свой путь домой. Хорошие выходные получились.